Вот мы вернулись, Катя Маркова ушла ненадолго, и у нас первые гости. Антон Жук, активист, и Дмитрий Харьков, представитель громадской организации «Самооборона Майдану Запорижья. Можно просто самооборона Майдан. Ну ладно, ну вы же как отделение, грубо говоря, Запорожское. Ну да, территориально. Да? Филиал. Ну мы хотели сегодня поговорить с вами о так называемом подполье... ЗНР, потому что, ну, я по крайней мере видел нескольких ребят, которые стояли там на яичном воскресенье и были на 9 мая. Они вышли с георгиевскими лентами, с красными флагами. Тут у меня даже есть фотография, но это фотография с яичного воскресения. Вот я лично видел, если можете показать плазму, сейчас я вам так, вот вот этого вот человека, который тут рядом с имперскими флагами. Это фотография апреля прошлого года. Вот он лично там находился. Находилась еще вот женщина, такая достаточно знаменитая, наверное, своей, своей внешностью и Элья поведением. Да, а. да, да, да. Вот она. Она тоже там была, она <связывая> кричала очень громко <связывая> и пели гимн СССР. А, ну, Дима, наверное, расскажи ты, как вообще прошли мероприятия, потому что я знаю, что вы вместе с правоохранительными органами осуществ осуществляли порядок следили за тем, чтобы не было никаких провокаций. Ну, на самом деле, действительно, ты прав, последние две недели были довольно сложными для нас всех, то есть, ну, мы были готовы к развитию событий очень по разным сценариям. И Именно вот четкая слаженность, четкое распределение ролей с правоохранительными органами, со специальными службами дало возможность Запорожью обойтись без провокаций, без других негативных последствий. Это общая заслуга, это не только наша заслуга, это заслуга правоохранителей, которые наконец-то уже начали понимать, что можно подключать общественность. Например, сегодня даже речник СБУ Лубкивский поблагодарил общественных активистов в пределах всей Украины за взаимодействие со службой безопасности Украины. Скрывать не буду, да, оно было. Оно было не только со службой безопасности. И, естественно, совершенно верно, больше всего, больше всего провокаций, всяких тревожных моментов мы ждали 9 мая. То есть мы были напряжены по максимуму, сценарии мы рассматривали тоже разные. Но, как вы видите, все обошлось. По 9 мая ну, на этих товарищах, я думаю, мы остановимся чуть-чуть дальше и поподробнее, потому что ну без смеха это сложно вспоминать. Ну, Антон, я тебя видел и на лей Слава ты был, и в Парке Победы. Расскажи да. о своих впечатлениях, в принципе. Потому что а, я так см смотрю, вы тоже так наблюдали, да? Ну, на самом деле, так получается, что далеко не все активисты между собой знакомы, но уже как бы по выражению лица, да, то есть видишь, мы как бы, как ты увидел, никакой не было открытого противостояния, какое было, я понял, в Николаеве и в Одессе какие-то стычки, то есть не было линии, да, там линия наших, линия а, а, вадников они... и так далее. Но пророссийские митингующие, которые пели гимн они находились в таком кружке, я их видел, да, да то есть все как же лиц, да, я их уже узнаю. Да, ну, да ну мы тоже некоторых узнали, женщину узнали, еще двух женщин видели, несколько мужчин видели. Честно сказать, вот я из анонса программы «Подполье ЗНР». Но мы в кавычках его взяли, да, поэтому, ну, что... Вот это, воз, этот вопрос надо больше с Дмитрием обсуждать, потому что э, они больше сотрудничают с правоохранителями и именно с скрытными группами. Вот то, что было на 9 мая, дает поводы для оптимизма. Никакой угрозы там нет. Ну нет по многим причинам. То есть ну, в моем видении те люди, ну они как бы не способны создать угрозу. То есть да у них есть взгляды, и там вроде бы не похоже, чтобы кто-то кто был проплаченный. Ну, а что... есть организаторы. Конечно. А ну, есть это... фамилии в это Ну, давайте я их называть не буду, но мы прекрасно знаем организаторов этого мероприятия. А они в Западе, Кто был старший или... в том ага. кружке, э, цирковом на Аллее славы. Там, кстати, была информация, э, ну, я сейчас, к сожалению, не найду, о том, что там э, люди получали деньги. Там фотография была. И э, там журналист об этом пост в Фейсбуке написал. Могли но он пол... написал, что возможно, я что-то путаю. Могли получать ну... деньги, могли просто скидываться на водку. То есть, ну, там публика такая, для которой это как бы не в и, по большому счету, так называемое запорожское подполье, то, которое мы видели на Аллее Славы, это тусовка. Это объективно такая себе тусовка. Ну, то есть она не меняется, туда не а, приходят люди? Я или... не вижу там новых лиц. То есть она не меняется, это однозначно. И эта тусовка ну, сравнима с какими-то маргиналами. То есть на этом не только я заострил внимание. Ко мне подошел сотрудник милиции и говорит, Дима, как тебе лица? Я говорю, ну маргиналы из маргиналов на самом деле. Их поведение, их речи, их хождение по городу, то, как они себя ведут, ну по этим людям скорее плачет психиатрия, чем тюрьма. Конечно, не стоит недооценивать сепаратистов в принципе. Так как на территорию Запорожской области, несомненно, проникают и диверсионные группы, которых, к чести, СБУ отлавливает, нейтрализирует. Ну, Но вот эти позеры, которые находятся ну, на Аллее Славы, 300 спартанцев, как мы их называем, 300 засранцев. Э, ну, какую они могут представлять угрозу? Ну, друг с другом передерутся mm -hmm. под влиянием крепкого алкоголя. Mm -hmm. То есть, ну, максимум, что они могут на данный момент, вот, если брать эти группки людей, там, написать «Смерть Хунте», «Свастику» mm -hmm. где-нибудь на сине-желтом флаге нарисовать. То есть... Ну, это... по сути, никакой во вооруженное, грубо говоря, если ее подогревать, как бы вот... Вот, вот... то, что из тех, кто был на Алиславе, ну, это Ну, из нет. тех, это понятно, то я имею в принципе... А я Диму перебил бы, ну, Тут дело в чем, что те, кто были на Аллее Славы, ну не похоже, что они на что-то серьезное готовы. Мы видим и знаем, да, что некоторые из тех, кто был 13 апреля 2014 года, mm -hmm. они уже пере поехали в ДНР, mm -hmm. некоторые уже там в земле как бы лежат или были возвращены уже сюда ну, в неживом виде. Но те, кто остался здесь, ну да, видно, то есть там, вероятно, идейные коммунисты. Ну, Скажем, не, скажем они, да. не, не, они не вызывают угрозы хотя бы просто по количественным составам, потому что просто вспомни, 26 января 2014 года нас было от 5 до 8 тысяч. Да. И на тот момент мы не смогли да, четкого какого-то успеха добиться. Ну, потому что а их, а их 13, 13 апреля прошлого года э, как бы было 500. 500-700, mm -hmm. то есть на 10 все поделить. Вот. Плюс самые радикальные, я понимаю, что уже уехали и уже там нашли себя где-то в, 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 да, в Донецкой или в Луганской области. Так что, ну, из тех людей, кто был здесь, нет. Если и есть, то это скорее всего даже не местные, а именно проникающие группы, присланные сюда. Потому что вот я. Обратил внимание, да, то, что в Одессе, когда вот эту там под 40 человек задержали, потому что один дневник себе вел всех своих действий, вот, ну, как бы, не знаю, как, как это правильно сформулировать, может, к чести их, да, ну, там были идейные люди, то есть идейные ватники за русский мир, там монархисты или коммунисты, но они были идейные. То есть, и там суммы, которые ну, к ним заходили, да. ну как, ну в нашем понимании маргиналы, да. но они были идейные, и к ним суммы заходили не в десятках, сотнях тысяч, гривен, там суммы тысяча долларов им кто-то дал, и они на это действовали, что-то взрывали, но это были идейные местные люди, вот одного поймали, и всю цепочку тоже поймали в результате. Ну, к счастью, и тоже к чести наших правоохранителей. Охранительных органов, специальный ну, СБУ. Наверное, тех, кто был у нас, здесь все-таки частично нейтрализовали, частично они уехали. Ну и их было изначально меньше, потому что мы вот, обсуждали в том числе, так сказать, благодаря Рогову и Тимченко, которые свои бюджеты, по-моему, Пустили не, на... не, да, на нужды. да, не пускали на русский мир, как это, наверное, делалось в Одессе. А, да, и еще вопрос, вот у меня возникает, потому что я же по городу вижу билборды, ну, естественно, бытовой сепаратист, mm -hmm. вот эта реклама такая уже вирусная, которая в интернете распространяется. Но, как мы видим, грубо говоря, ну, эти бытовые сепаратисты выходят на митинги. А, георгиевские ленты, Шарики Красные, Коммунистическая партия Украины. Ну, дело вы говорите о компании вот этой информационной, билборды. На... Да. Да, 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 но там, там горячая линия есть, на которую можно Нет, позвонить, я так понимаю, что... Мы партнеры этой компании, да, да, поэтому что... как бы владеем более-менее информацией. Почему они собрались с ленточками в центре города и позволили себе спить им Советского Союза, условно говоря, этот вопрос mm -hmm. интересует. Да. Потому что это 9 мая, решили сделать скидочку, mm -hmm. потому что на Аллее Славы находились ветераны, в том числе... И участники боевых действий, также там и атошники были. Да, да, да. То есть если граждане начали сжимать кольцо вокруг ползучего запорожского сепаратизма, как это было год назад, угу. ну, могли пострадать люди, которые как бы, этого объективно не заслуживают. Если бы они вот так вот попробовали собраться с ленточками, под красными флагами, да где-нибудь в центре города, Сегодня. они не попробовали бы. Потому что знают, что страшно и больно. И отвечать придется. Также многие боялись 8 мая, потому что это, грубо говоря, новый такой праздник, День примирения. Как там ситуация обстояла? 8 мая я был с нашими группами на большинстве городских мероприятий, даже 7 числа мы были. Проходили они очень неплохо. Опять же, слаженность правоохранительных органов. Было очень много работников. Было я, много да, работников, заметился. подключались также все наши группы по максимуму. Для меня, несомненно, порадовал тот факт, что от Заводского района, например, до Ленинского района, я практически не видел ни одного красного флага. Я практически не видел ни одной Георгиевской ленточки на, на участниках этой мероприятия. Был один в Заводском районе в камуфляже ходил, и у него на лице было написано, ну троньте меня хоть кто-нибудь, но я же не просто с ленточкой пришел. То есть человек пришел с осознанной целью провокации. Угу. Народ со своей мудростью на провокацию не поддался. А, ну если можем сейчас посмотреть видео с дня примирения 8 мая, есть такая возможность, да? Угу. Давайте посмотрим мой небольшой там репортаж минутный. праздником вас, дорогие ветераны! Я хочу вам сказать спасибо от всех запорожцев, поклониться за все, что вы сделали, чтобы мы имели сегодня возможность жить и спокойно трудиться. Шановные ветераны, дякуем вам за мир, за то, что вы, не жалея своего життя, защищали нас. За те, що ви надали нам змогу мирно жити та працювати, сьогодні на нашу долю випала нелегка задача бути захисниками та визволителями нашої землі. Ваша мужність та героїзм надихають наше покоління на боротьбу за свободу та незалежність нашої держави, нашої України. Зі святом вас, шановні ветерани! thank <laughs> you Да, вот так тихо и спокойно прошло одно из мероприятий 8 мая возле памятника ⁇ Скорбящей матери а, ⁇ Ну и парк победы 9 мая. История, которая облетела весь интернет. Я с вами общался как раз после этого всего, я не видел. Да. Но расскажи, что там происходило, потому что был да. одним из свидетелей вместе с Юрой Гудей. История дошла, вот ударилась вверх. Нет написал все. Ну, Геращенко, да? На, Геращенко написал, ну все. Сейчас, то, кстати, то, если можно увидеть на плазму а, пост Антона Геращенко касательно вот всей этой ситуации с милиционером, расскажи про нее подробнее. Да, а, значит, ну, начну с того, что мы с Юрием Гудыменко уже сегодня посетили областное управление внутренних дел, mm -hmm. э, дали как бы пояснения свои по поводу ситуации. Ситуация, ну, в принципе, Юра чуть лаконично описал, то есть... Ситуация была такая, да, такова, что вот, в принципе, патриотичная молодежь, она в парке вела себя мирно. И единственное, что возникало, какие-то словесные перепалки с теми, кто был там в георгиевских лентах. Но прошу обратить внимание, исключительно это как бы молодежь и не, ну, не дедушки. Скажем, даже там 60-70-летние люди, обычно с ними эти разговоры. Ну, ну мы да, видели, то есть заводились чёрно. они в основном с вот такой вот молодежью, с аллей славы, так скажем, маргинального слегка вида. Ну, и мы, в принципе, обратили внимание, что вот такая перепалка. А она начинает там, ну, как бы, что, что ты носишь, а что такое, ну, ну ты. Такое... Ты провокатор, нет, ты провокатор, да. да. Да, то есть они вот между собой общаются, к ним подходят три вот сотрудника милиции, крепкие парни. Ну, патриотичным людям, они говорят: типа, так, парни свалили отсюда и гуляем. А те ему, ну, мол, что значит, или так, все, иди, мол, ну, расходитесь. Uh -huh. То есть, своего рода они как бы конфликт гасят дальше такая ситуация, что я Юра Гудыменко и еще Витя Шейко волонтер с нами, мы идем втроем ровно вот параллельно тройке mm -hmm. сотрудников милиции и один из них не тот, что на фотографии, это известно, и ну, он говорит, э, вот взять бы, дать бы им сейчас ну, по, по голове, по голове, да, ну вот я это не он, да, то есть говорит другой, не не вот тот, которого фотография ну, была э, популярная, вот. Я просто ему обращаю внимание, что при исполнении не стоит использовать такую терминологию с вот этим вот мужчиной из фотографии. Э, он мне говорит о а какую терминологию, я говорю, ну извините, не могу опускаться и повторять это, вот. После этого я как бы утверждаю, что странно, что вы не обращаете внимания на то, что э, кто-то ходит с ленточками и никаких рекомендаций не даете, ну да. чтобы избежать этих... Ну причем да. различные... Они говорят, они, ну у них как бы не очень они многословны в смысле там как-то а что, а что. Я говорю, ну говорю в моем видении люди с такими ленточками убивают в том числе и ваших сослуживцев, это я обращаюсь к сотрудникам милиции, и ваших сослуживцев убивают на востоке Украины, mm -hmm. говорю, и ваша реакция мне совсем непонятна, на что мне звучит ответ, что а мы, а мы знаем хорошо, что там происходит, мы там сами не один раз бывали, я говорю, ну и что, я что-то не так же сказал, я говорю, да, это Украина убивает на востоке, mm -hmm. ну и мы так э, вот с Юрой вместе это слушаем, у нас, мы уже ничего не можем сказать, мы, а, ну тогда понятно, и как бы мы отходим, в результате потом мы сфотографировали его, ну то есть, для нас просто ступор, тупик, потому что, ну, герб Украины на шевроне, ну, да. охраняет порядок, диссонанс такой. более того, в постах нигде не было написано о следующей вещи, вот это вот мы сегодня это тоже рассказали, там, в управлении внутренней безопасности ВД. через 10 минут, мы, ну, в общем, сфотографировали все, как бы конфликта и как такового нету, а мы через 10 минут видим вот этих вот трех сотрудников, ну, вроде бы это ага. экс -беркут. Троих из них видим, и еще человека 4 из Берку, то есть человек 7. И они стоят, общаются с вот этим парнем с Георгиевской mm -hmm. лентой, Именно с этим конкретно. Я тогда, кстати, подходил, я видел ну, это. Вот, было. да, ты как раз был. И они общаются, не похоже, что они были знакомы до этого. Ну, то есть такая вероятность есть, ну, маленькая вероятность. И по кругу вот все сотрудники Беркута жмут ему руку. Ну, экс-Беркут, да. Беркут, ну, вроде это экс-беркут жмут ему руку, ну из чего логическими нетрудными доводами следует, что как минимум его поведение, ну такое мужское, да, они как будто бы, как минимум мужское, да, они как будто оценили, что человек там не сдался, ленточку не снял и так далее, то есть мы это видим ну, да. и у нас, конечно, вопросов много. Дима, вот ты говоришь про то, что вы сотрудничаете с правоохранительными органами, много из них... Вот, вот есть такие, такие правоохранительные, которые с такой позиции выступают. К сожалению, да. Правоохранительные органы, как и наш народ, они неоднородные. Есть истинные патриоты Украины, есть люди, которые, скажем так, не мягко стоят на патриотическом грунте, а иногда и вовсе наоборот. Ну, ситуация меняется. На месте не стоит. К счастью, таких случаев становится все меньше и меньше, но не требуют реакции. Мне стало известно об этом эпизоде, мы встретились прямо, ну буквально через несколько минут сфотать его это одна из моих идей тоже, которая была удачно реализована. <свят> и мы не ожидали, как ожидали, конечно, реакции, в том числе и Геращенко. Но по своим каналам я подал эти документы, эти материалы и на фракцию нашу, <свят> на фракцию, а парламентскую группу <свят> самообороны Майдану и передали нашими каналами тоже на еще одного заместителя Авакова. То есть мы уверены в том, что реакция будет. С такими случаями нужно разбираться, мы прекрасно знаем, что Беркут, в принципе, очень неплохо и достойно и Карачун держал, и по славянском себя вел достойно, да, есть, да. но вот такие вот есть нюансы, над которыми очень тщательно нужно разбираться. Да, ну спасибо вам большое, ребят, за то, что охраняли нас 9 мая, за то, что не было никаких провокаций.